Запрессовал подшипник в эту часть рулевой колонки, ну то есть в часть вот этого маятникового всего механизма при помощи вот ленты скотч. Ну, просто по периметру полоску налепил, на лапшу порезал и загнул эту лапшу вот сюда вот, ну с той, естественно, с внутренней стороны. Вот. И за счет загнутой вот этой лапши порезанной он туда вошел. Ну, естественно, при помощи деревянного брусочка я туда довольно туго пришлось сильно стучать. Но теперь тело болтаться, естественно, внутри тела болтаться подшипник уже точно никак не будет. Вот, то есть, а если бы я этого не сделал, то, не знаю, будет видно или нет, сейчас покажу. Видите, что случилось со старым подшипником? Вот он справа. Сейчас фокус настроится. Видите, он просто тупо вращался своей внешней оболочкой. Он вращался внутри. Он не должен, естественно, вращаться, да? Внешняя оболочка должна быть жестко закреплена внутри. И вращаться должны только вот эта внутренняя часть. Вот такая вот выработка получилась. То есть вот это слева новый подшипник, ну, вот, который я сейчас уже запрессовал. А этот, естественно, пойдет на ту сторону. Тоже так же буду запрессовывать.